Поняли? Сначала и 4. Здравствуйте, мы с вами на канале Рукоделие. Сегодня мы будем делать кошелек. Для этого нам понадобится потом. Приступаем. Прошу прощения за такой громкий звук, просто мы в школе сейчас. Берем вот так вот листик. Двойной лист. Делаем. Так. Так что лучше его ничего не снимать. Ты мне насветила? Давай. Да. А что мы сегодня будем делать? Я сказала кошелек. Давай. Так где кошелек есть? На канале. Чтоб я без денег. Это что твое? 60 825 хочет где-то мы тратить. Давай. Сделай такие вот так. У нас на парке чуть-чуть бардак. Пишите в комментариях, что нам еще надо делать. Что вы хотите еще увидеть? Обязательно подписывайтесь на канал. Ставьте лайки и на колокольчик. Больше комментариев. Чем больше комментариев, тем быстрее выйдет новое видео. Если будет 10 лайков, то мы снимем другое видео. Теперь вот так вот раз. Видите, у нас получился вот такой конверт. Тут вот два отверстия. Ты снимаешь? Снимай. Вот. Отсюда вам снимаем вот так вот. Раз. Кому понравилось видео, ставьте лайк. Подписывайтесь на канал. С вами Арина. Да, с вами была Арина и Ангелина. Да. Это наш канал. Только он по-другому чуть-чуть называется. Арина и Николь. Да. Не, Роза и Николь. Как-то И у нас рукоделие.